Громадськість обурена тим, що нас ігнорують. В нас будуть, тобто буде використана наша земля, будуть використані надра, які належать народу по Конституції, буде використана питна вода, яка у нас і так обмаль. І найголовніше, що будуть зачеплені наші святині, це національний парк Святі Гори. Лавра, Святогірськ, міста курорти Слаянськ, Святогірськ і Красний Лиман. Любий процес втручання в і видобування корисних копалень – це вже техногенне навантаження. Донецька область є найбільш техногенно забрудненою територією, і додаткові очаги навантаження нам не до чого. Наступне, нам розповідають, що ну, в Україні вже є такі процеси, то, то проводять видобуток традиційного газу з використанням фрекінгу. Так, вони є, але є різниця, коли одна свердловина, яка проводиться, там підготовчі роботи, проводиться цей гідророзрив, і потім ця свердловина працює 20-30 років так, з нею беруть той газ. В технології для видобутку нетрадиційного газу це буде багато свердловин, і для оптимізації видобутку цей гідророзрив буде проводитися на одній свердловині 2-3 рази в рік, а то й до п'яти разів. Сама така свердловина працює не більше трьох-п'яти років. І порядка 20 гідророзривів на цій свиловині. Тобто навантаження набагато більше. Все рівно проходять якісь порушення технологій, якісь аварії відбуваються. І рано чи пізно так ми згодні з тим, що це не так швидко може виявитись, але з часом, через 30, через 50 років, все рівно виявиться те забруднення. все більше звучать дуже агресивні е, враження, і люди абсолютно е, ну, такі сторонні, які там ми роздаємо листівки, ми роздаємо інформацію, і спочатку нас приймають, ну нас питають, скільки вам заплатили? Кажу, ви прочитали? Е, коли люди починають читати, а так ви проти видобутку, то їх взагалі треба. І ну зараз суспільство дуже збуджене, і поки влада не зрозуміє, що це не політичні партії, що це не заказні мітинги, що це ніякі там не Газпром, а це дійсно саме люди і тим більше ті мамочки, які перші піднялись тут до Донецьку, це абсолютно прості громадяни, мешканці Донецька та Донецької області, які ну, хвилюються за майбутнє своїх дітей за своє майбутнє. Гарантия заключается в следовании а, строгим стандартам, которые в компании Шэл. Единые для работ по всему миру. Есть внутренние стандарты как по технике безопасности, так и по контролю качества продуктов и материалов, по обучению персонала, по проведению инструктажей, тренировок и так далее, и по, собственно, самому процессу строительства скважин. Второй момент ⁇ это следование законам той страны, в которой мы работаем. В данном случае это законы Украины, украинское законодательство с точки зрения техники безопасности и экологические требования, оно из одно из самых строгих в мире. То есть, если эти требования выполняются и контролируют, их выполнение контролируется, соответственно, государственными органами, то это вторая сторона обеспечения вот именно той безопасности, о которой вы говорите. источник воды для всех работ, как для бурения, так и для гидроразрыва, если он будет проводиться, если геологические результаты покажут наличие газа. Это две водяные скважины, которые пробурены здесь же на площадке, скважины глубиной 130 километра. Эти скважины дают техническую воду, которая используется для всех технических нужд в соответствии с разрешением спецводопользования, дебеты скважин и Разрешенные объемы использования они, они достаточны для всех технологических нужд, как например, в процессе горения, так и в процессе гидроразрыва. С точки зрения обеспечения безопасности грунтовых вод тут несколько, несколько как бы, слоев технологических, которые направлены именно на это. Первый, самый первый этап это, собственно, бурение через интервал, в котором находятся посты с питьевой водой. Эти посты обычно не глубоко залегающие. Бурение под первую колонну осуществляется на растворе, который содержит в себе только воду и бентонитовую глину, то есть никаких химических примесей. После бурения первого интервала спускается первая обсадная колонна, кондуктор, и она цементируется, то есть между колонной и стенками скважины заканчивается цементный раствор, который поднимается до устья скважины, таким образом полностью обеспечивается изоляция гидравлическая пласта от ствола скважины двумя слоями, слоем металла и слоем цемента. После этого процесс бурения скважины продолжается поэтапно, э, то есть бурится следующий интервал, до лотом меньшего размера в скважину опускается, э, опускается следующая обсадная колонна меньшего диаметра она также цементируется. Следующий этап, опускается следующая колонна, то есть такая получается как телескопическая форма. В результате, когда эта скважина будет пробурена до проектной глубины, 5250 метров, в нее будет спущено 4 колонны, которые начинаются от поверхности земли, и каждая из которых имеет за собой слой цемента. Глубина скважины проектная 5250 метров, продуктивные, предполагаемые продуктивные пласты газоносные начинаются примерно с глубины 4000 метров. То есть интервал гидроразрыва, если он будет произведен, будут располагаться от 4000 метров и глубже.